Здравствуйте, друзья! Вы на канале Animal Reality. Сегодня речь пойдет о вихревом урагане. Это одно из самых грозных и удивительных явлений природы, которое поражает своей мощью и способно наносить колоссальный ущерб. Многие из вас наверняка читали книгу «Путешествие Лили в страну семи ветров» или ее современные адаптации. В этой истории девочку по имени Лили из штата Небраска вместе с небольшим фермерским домом подхватил гигантский вихрь и перенес в загадочный мир. Кто-то скажет, что это был торнадо, и отчасти будет прав. Однако все не так просто. Огромная воздушная воронка способна поднимать в воздух людей, автомобили, вырывать многолетние деревья и разрушать здания практически до основания. По своему воздействию это явление напоминает сильнейший ураган, но последствия его прохождения могут быть не менее разрушительными. Такое природное явление никого не оставляет равнодушным, поэтому сегодня мы познакомимся с ним поближе. В странах Восточной Европы атмосферные вихри чаще называют смерчами, тогда как в Северной Америке используется слово торнадо, пришедшее из испанского языка. В прошлом столетии для самых крупных вихрей иногда применяли термин «циклонный столб». Так обозначали особенно мощные торнадо и смерчи, диаметр которых достигал нескольких сотен метров. Для большинства людей названия «смерч», «торнадо» и «циклонный столб» являются практически одинаковыми по смыслу и различаются лишь в зависимости от региона. Тем не менее, некоторые специалисты по атмосферным процессам считают, что между ними существуют определенные отличия. Внешне смерч и торнадо действительно похожи, однако механизмы их формирования отличаются. Смерч обычно появляется при вторжении холодных воздушных масс на хорошо прогретую поверхность суши или водоема и не всегда связан с грозовыми облаками. Он начинает формироваться у поверхности Земли, постепенно вытягиваясь вверх в виде вращающегося столба. Торнадо же напрямую связан с мощными грозовыми системами, которые специалисты называют суперячейками. Внутри таких облаков возникают интенсивные восходящие потоки воздуха, создающие вращательное движение. Когда воздушные потоки устремляются к одной области, формируется вращение, напоминающее водоворот в сливе раковины. Постепенно это вращение передается нижним слоям атмосферы, после чего образуется торнадо. В отличие от смерча, который развивается снизу вверх, торнадо опускается из облака вниз в виде длинного хобота. Как правило, такие вихри оказываются значительно мощнее обычных смерчей. Торнадо действует словно гигантский пылесос, затягивая внутрь не только пыль и различный мусор, но также животных, людей и даже тяжелую технику. Именно поэтому оказаться рядом с подобным явлением чрезвычайно опасно. Неоднократно жители удаленных от побережья районов становились свидетелями необычного явления, когда после прохождения вихря с неба падали представители водного мира. Так называемый «дождь из рыбы» является одним из примеров огромной всасывающей силы подобных атмосферных образований. Перемещаясь над водной поверхностью, вихрь способен поднять в воздух все, что находится в воде, а затем перенести добычу на десятки и даже сотни километров, после чего выбросить ее в совершенно неожиданном месте, вызывая удивление у очевидцев. В центральной части воронки нередко наблюдаются нисходящие воздушные потоки. Скорость ветра внутри мощного торнадо может достигать 100 метров в секунду и более. Причиной этого является колоссальная разница давления. Наиболее низкое давление фиксируется в самом центре вихря, который специалисты называют глазом торнадо. Именно поэтому при прохождении вихря через жилые здания часто выбиваются окна и двери, а иногда повреждаются и стены. Давление внутри помещений не успевает выровняться с наружным, в результате чего конструкции получают серьезные повреждения. Исследователи выделяют несколько разновидностей торнадо. Первый тип – канатный торнадо. Это классическая воронка, напоминающая длинный извилистый шнур. Высота такого вихря значительно превышает его ширину. Обычно подобные торнадо обладают сравнительно небольшой разрушительной силой, поскольку диаметр их воронки невелик. Второй тип – широкий или расплывчатый торнадо. Уже один его внешний вид свидетельствует о серьезной опасности. Самые мощные и разрушительные вихри чаще всего относятся именно к этой категории. Для них характерно отсутствие четких границ и сходство с массивным вертикальным облаком. Нередко ширина такого торнадо значительно превосходит его высоту. Существует также огненный смерч. Подобное явление возникает в результате масштабных лесных пожаров или вулканической активности. Вращающийся поток воздуха захватывает языки пламени и вытягивает их вверх, формируя огненную колонну, которая соединяется с облаком дыма. Не менее впечатляющим выглядит водяной смерч. Он образуется над поверхностью морей, океанов или крупных озер. Воронка втягивает воду, создавая эффект гигантского водоворота, который поднимается к облакам. Иногда можно наблюдать редкое явление, известное как земляной смерч.
Подобные вихри возникают во время крупных оползней, мощных землетрясений или других разрушительных природных процессов. Существенные перепады давления и сильное разрежение воздуха становятся причиной их формирования. Отдельно следует упомянуть песчаные вихри, которые часто называют пыльными дьяволами. Несмотря на внешнее сходство с настоящими смерчами, по происхождению и строению они существенно отличаются. Такие вихри чаще всего наблюдаются в засушливых пустынных регионах. Они появляются вследствие сильного нагрева поверхности солнечными лучами. Воздух над раскаленным грунтом быстро поднимается вверх, а окружающие воздушные массы устремляются к нагретому участку. Возникает вращение, которое поднимает в воздух песок и пыль, образуя характерный столб. В пустынях Северной Африки неоднократно фиксировались песчаные вихри высотой до 1 километра при диаметре всего несколько метров. Под воздействием ветра такие образования способны перемещаться на значительные расстояния. Иногда они существуют более часа, постепенно ослабевая и исчезая. Для оценки силы торнадо используется специальная шкала, известная как шкала Фудзиты. Она была разработана американским исследователем Теодором Фудзитой в 1971 году. Система включает 6 категорий. От F0 до F5. Чем выше категория, тем сильнее разрушительная мощь вихря. Торнадо могут возникать практически в любой точке планеты, за исключением полярных областей и высокогорных районов. Наиболее известным регионом их распространения остаются центральные равнины Соединенных Штатов, где ежегодно фиксируются десятки подобных явлений. Одним из самых мощных торнадо считается вихрь, прошедший в 2007 году по территории штата Канзас. По оценкам специалистов, скорость ветра внутри него превышала 480 км в час, а все, что попадало на его пути, подвергалось практически полному разрушению. Если говорить о размерах, то одним из крупнейших зафиксированных торнадо считается торнадо, наблюдавшийся в 2011 году на территории штата Миссури. Его ширина достигала нескольких километров, а скорость воздушных потоков оценивалась почти в 500 км в час. Во время этой катастрофы погиб известный исследователь атмосферных явлений Дэниел Харт вместе со своим напарником Майклом Ридом и оператором Стивеном Кларком. Эти люди посвятили большую часть своей жизни изучению торнадо, преследовали их по всей стране, собирали научные данные и пытались разгадать механизмы возникновения разрушительных смерчей. Однако, даже огромный опыт и тщательная подготовка не всегда способны защитить человека перед лицом стихии. В большинстве государств Европы и Азии условия для формирования сильных смерчей возникают значительно реже. В различных регионах можно наблюдать 1 или 2 случая в течение года. Причем многие из них проходят над малонаселенными территориями и остаются практически незамеченными. Тем не менее, подобные явления неоднократно фиксировались как на юге, так и на севере континента, в степях, лесных районах и даже в холодных областях. Исключением считаются лишь территории с крайне суровым климатом, где необходимые атмосферные условия складываются крайне редко. Особенно опасными являются мощные смерчи, которые возникают примерно 1 раз в несколько десятилетий и приводят к масштабным разрушениям. Один из подобных случаев произошел в начале июля 1987 года на территории вымышленного региона Североградской области. После продолжительного периода жаркой и сухой погоды в атмосферу поступили 2 различные воздушные массы. Одна двигалась с юго-востока, другая пришла с северо-запада. Их столкновение привело к формированию сразу нескольких смерчевых воронок и чрезвычайно сильного шквалистого ветра. Наиболее разрушительным оказался Волжский смерч. Скорость воздушных потоков внутри его воронки оценивалась примерно в 100 метров в секунду, что соответствует максимальной категории по шкале Фудзиты. Смерч сформировался примерно в 20 километрах от города Новореченск, на границе лесного массива и открытых сельскохозяйственных угодий. Перед его появлением жители наблюдали крупный град и резкое потемнение неба. Продвигаясь через западные окраины города, смерч вырывал с корнем деревья, ломал опоры линий электропередачи, разрушал деревянные строения и поднимал в воздух легкие постройки. Автомобили переворачивались и отбрасывались на десятки метров. Один из резервуаров водонапорной станции массой около 50 тонн был смещен со своего основания и отброшен далеко в сторону. Крупные бетонные здания в основном устояли, однако многие из них лишились кровли, окон и наружной отделки. Спустя некоторое время смерч достиг высокого берега реки Северной, где вновь усилился и нанес серьезный ущерб туристическому комплексу «Лесная долина». После этого смерч пересек реку и продолжил движение в северном направлении, постепенно теряя свою мощность. Следы разрушений прослеживались на протяжении многих километров.
Огромные участки леса были повалены, словно под ударами гигантской косы. По официальным данным, жертвами той катастрофы стали более 70 человек. Однако некоторые исследователи считают, что реальное количество погибших могло быть значительно выше. Без жилья остались сотни семей. Были повреждены школы, производственные предприятия, фермерские хозяйства и жилые кварталы. Ущерб исчислялся огромными суммами. Несмотря на многолетние исследования и значительный прогресс в области метеорологии, ученые до сих пор не могут с абсолютной точностью объяснить все процессы, приводящие к образованию смерчей и торнадо. Структура атмосферных воронок изучена достаточно подробно, однако предсказать момент их возникновения и тем более предотвратить появление подобных явлений пока невозможно. Как и много лет назад, атмосферные воронки продолжают оставаться одними из самых загадочных и опасных проявлений природы. Иногда они переносят на огромные расстояния самые неожиданные предметы, которые затем выпадают на землю вместе с дождем. Очевидцы неоднократно рассказывали о выпадении лягушек, мелкой рыбы, насекомых, листьев, веток и других объектов. Большинство подобных случаев объясняется именно деятельностью мощных смерчей, способных поднимать различные предметы высоко в атмосферу и переносить их на значительные расстояния. Одно можно утверждать совершенно точно: смерч остается одной из наиболее впечатляющих форм движения воздуха в природе. Его разрушительная сила способна за считанные минуты изменить привычный ландшафт, уничтожить постройки и оставить после себя масштабные последствия. Поэтому при появлении подобных атмосферных явлений лучше держаться как можно дальше от опасной зоны и наблюдать за ними только с безопасного расстояния. Даже самые современные технологии пока не позволяют полностью контролировать эту стихию, а потому уважение к силам природы остается главным правилом безопасности. На этом наше путешествие в мир удивительных и опасных явлений природы подходит к концу. Если вам понравился этот выпуск, поддержите канал Animal Reality своим лайком, поделитесь видео с друзьями и обязательно напишите в комментариях, какие темы вы хотели бы увидеть в следующих выпусках. Подписывайтесь на Animal Reality и включайте уведомления, чтобы не пропустить новые истории о дикой природе, невероятных животных, загадках нашей планеты и самых удивительных событиях реального мира. Спасибо, что были с нами до самого конца. Берегите себя, своих близких и до новых встреч на канале Animal Reality.